Вам на примере Audi 80, вот она бочка, как задний подшипник ведет себя, когда ему настал капут, как он гудит, чтобы как определить, как понять. Машину мы поддомкратили, чтобы колесо болталось. Теперь я крутану колесо, будет слышно, я думаю, понятно, какой звук. Вот такой звук примерно. Еще раз. Так, еще один вариант. Покажу, как люфтит подшипник задний, как определить, то есть. Вот, я думаю, слышно. То есть, если мы качаем по вертикали колесо, появился вот такой вот люфт. Вот такие-то вот дела. А сейчас покажу изнутри. Может быть, лучше будет слышно. Поставлю на балку камеру, посмотрим. Ну, вот такой люфт. Вот такой звук. Такой гул будет. Или люфт колеса, подшипник, соответственно, необходимо заменить в ближайшее время по возможности. Ну, как буду менять, я думаю, это будет в другом видео. Я сниму и все поподробнее покажу, расскажу. На этом все. Всем пока.